сломано, что ли. Поэтому мне придется сейчас это по-быстрому как-то почистить. Начинаем. Ух, наконец-то я убрал это дерево. Это заняло у меня очень много времени. И даже мой топор сломался. Но этим самым я заработал себе 61 дубовое бревно. Поэтому почему бы не съездить в магазин и продать его? Нет, ну что это такое? Вы посмотрите, ну что это за ужас вообще? Кто в таких условиях работать согласится? Все заросло, блин. Ладно, это все потом почистить. Это ужас какой-то. Уже стало выглядеть хотя бы чуточку получше. Ну, знаете, такую совсем чуточку. Пока у меня нет машины, поэтому, к сожалению, приходится ходить пешком, да и дерево носить в руке, потом оно у меня помещаться не будет, придется покупать машину. И вроде бы магазин, что у нас здесь? Смотрите, здесь продаются машины, чтобы делать дерево более качественным и дорогим, и чтобы они сами его производили. На это пока что у меня денег нет. Здесь продается еда, а вот и магазин, который нам нужен. Тут я смогу продать свое дерево. Да, каменщик дерева. Ага, 3 дубовых бревна, это 1 монета. Окей, у меня теперь 20 монет и целый 8 уровень. А ты у нас продаешь топоры. Что? То есть я заработал себе на каменный топор, даже не золотой. Зачем мне еще один каменный топор? Но смотрите, если я обработаю дерево, оно